Добрый день. Взяли квартиру 80 квадратных метров, которая расположена в городе Твери, в Заволжском районе. Квартира интересная, находится на первом этаже с отдельным входом. Мы здесь будем проводить следующие работы. От застройщика нам досталось перегородки, стяжка, отштукатуренные стены. Но, к сожалению, стены у нас выведены не по уровню. И мы будем проводить следующие работы. Заходим в тамбур. Тамбур у нас 6 квадратных метров. Батарея расположена на правой стороне при входе. Будем ее переносить налево. В левой части, а здесь у нас будет располагаться маленькая гардеробная, где хозяева смогут при входе в квартиру раздеться и пройти дальше в холл. В холле мы также будем проводить работы по переносу и вскрытию батареи. С правой стороны у нас будет находиться шкаф для хранения вещей, слева по задумке дизайнера диванчик, для того, чтобы можно было присесть и отдохнуть. Дальше мы видим ванную комнату. Ванная комната у нас 6,5 квадратных метров. У нас будет находиться, поставим, с правой стороны у нас будет ванна. Прямо может располагаться мой додер. И с левой стороны будет стоять инсталляция. Обращаю внимание, что вот в квартиру только у нас холодная вода. Счетчик и разводка идет на котел, и после этого по всем комнатам. Полностью водяной узел мы будем переносить в техническую зону, будет сделано в гардеробном шкафу, которую мы вам сейчас покажем. Здесь у нас будет располагаться по плану гардероб. В гардеробе в правой стороне мы выносим и делаем водяной узел, коллекторы для холодной и горячей воды, а также отопления. Щит электрический также будет перенесен в техническую зону, для того, чтобы последующему собственнику было удобно отключать электричество и менять фильтры холодной и горячей воды. По плану у нас здесь будет находиться техническая зона. В техническую зону мы переносим все отопление. Мы также переносим сюда и делаем систему очистки воды. Также мы переносим сюда электрощиток. Также дополнительно здесь будет сделан щиток для слаботочки, куда будет выведена сигнализация, видеонаблюдение, интернет. И располагаться трансформаторы тока для подвесного потолка. Разводка всего электричества, всей воды будет идти именно из технической зоны, которая будет в последующем закрыта платяным шкафом. Также в технической зоне будет располагаться стиральная машинка для того, чтобы освободить место в ванной и на кухне. Это у нас кухня. Кухня на 12 квадратных метров. Квартира с индивидуальным отоплением. Как я и говорил, здесь у нас полностью будет переделана. На котел будет идти только холодная вода и обратно в горячую техническую зону. Все коллекторы, все эти трубы будут убраны в техническую зону. С левой стороны от кухни у нас гостиная. Гостиная с панорамным остеклением. Здесь также будут переделаны батареи. Батарея основная будет спрятана в нишу. Батарея, которая находится на балконе, будет убрана в пол, для того, чтобы не портить вид. Также на балконе мы сделали закладные под кондиционер. Заказчики квартиры приняли решение, что кондиционер пока здесь не нужен, но в будущем, если вдруг он понадобится, они просто его смогут вызвать мастера по кондиционерам и просто его смонтировать. Потому что все закладные уже будут сделаны во время ремонта. С правой стороны при входе у нас располагается спальня. Спальня у нас 20 квадратных метров. Здесь
Здесь будет расположен также у нас кондиционер правого угла для того, чтобы он оптимально работал и создавал температуру. На балконе у нас будут теплые полы. Монтирована система кондиционирования. Балкон собственники решили использовать по назначению. Все батареи в квартире будут монтированы в стены и закрыты декоративными экранами.